Проекты в сфере журналистики, IT-технологий, общественных наук и аналитики. В региональном этапе конкурса «Лучший студент Украины» приняли участие порядка 60 запорожских студентов. У нас есть шесть различных номинаций, которые очень разнятся между собой, начиная с студии лучшей работы по дизайну, заканчивая лучшим информационной разработкой по IT. Работ было достаточно много, 18 хороших работ, которые были подтверждены определенными первоисточниками, что является, что они оригинал. Впрочем, в фінал вийшли тільки шість учасників по одному в каждой номінації. В этом году уверены чиновники запорожські студенти показали всій Україні, що именно від них зависит будущее страны. Ми не можемо сьогодні не згадати наш марш э, до дня державного прапору України, який називався. Парад українського прапору. Ми не можемо не згадати до Дня Незалежності Україну, як перед будівлею обласної державної адміністрації, студентська молодь провела масштабний флешмоб. Один із фіналістів конкурсу в номінації Масмедія, студент второго курсу ЗНУ по спеціальності журналістика Олег Скаржинський. Говорить, все починалось з активної гражданської позиції. На конкурс відправив свої відеосюжети. Я надсилав свої роботи свої відеосюжети з громадського телебачення Запоріжжя, які я робив, які я знімав. Я займався і журналістською діяльністю, тобто проводив різні інтерв'ю, проводив записував і займався також операторською роботою і монтажем відео, тому що у мене дуже різноманітна різноманітна спеціалізація. Станіслав Кавальський став лучшим студентом дизайнером читають. студенческие годы необходимо использовать максимально продуктивно. Представлял работу по дизайну приложения для телефона, решил поучаствовать в конкурсе по совету друга, ну и получилось довольно-таки неплохо. Лучшим студентам вручили грамоты и подарки от промышленных предприятий региона. Они отмечают запорожские учащиеся трудолюбивые и целеустремленные ребята, которые очень хорошо учатся, но помимо учебы отдаются полностью общественной жизни. Комбинату Запорожтал, это очень интересно, интересно за ними наблюдать и интересно их поддерживать. Сейчас было такое своеобразное разделение между студенчеством и трудовой молодежью. И очень рады, что совместное мероприятие эту это расстояние сокращают и даже убирают в некоторых моментах. Лучшим из лучших в регионе был признан студент Запорожского национального университета Вадим Клименко. Вскоре он представит нашу область на всеукраинском этапе конкурса «Лучший студент Украины».